Я рад приветствовать всех хороших людей, кто зашел на мой канал, кто постоянно смотрит мое видео, и кто первый раз зашел на мой канал. Кто, кстати, первый раз зашел на мой канал, я приглашаю на свой канал. Заходите, подписывайтесь, смотрите мое видео. Может быть, найдете что-нибудь полезное для себя. Сегодня я публикую видео, как установить французскую топку вместо существующей печи камина, так называемого. Эта конструкция была старая, она была сделана еще, можно сказать, в прошлом столетии, когда во времена Советского Союза это была модная конструкция. Печь-камин заключала в себя что? Это было объединено вместе обогревательная или отопительно-варочная печь, а с другой части к ней примыкал открытый камин. Как правило, это все выходило в одну трубу. Это была тогда распространенная конструкция. Это дачный вариант. Это делали сплошь и рядом. Люди хотели, чтобы был обогрев и посидеть возле камина, возле открытого пламени. Тогда никаких дверцы не устанавливались, их просто не было в продаже в камин. Люди просто хотели посидеть у открытого пламени. Но так как это было давно, как говорится, давно и неправда, эта конструкция устарела, она свое уже отработала, тем более ей уже 30 лет. И было принято решение эту конструкцию снести, несмотря на то, что она работоспособная. А она в первой части, как я показывал, была объединена печь-шведка, там была двухкомфорочная плита, сушильный шкаф, так называемый, за дверками, сушка, духовка. И с другой стороны, в одну из комнат, куда сейчас будет выходить каминная топка. В первой части это, кстати, видно, как я первую часть опубликовал у себя на канале. Можете посмотреть, кто не видел, что из себя представляла эта конструкция. И вот эта конструкция была снесена, на втором этаже оставлена и подперта дымоход, то есть труба, потому что здесь второй этаж и высокая крыша. И чтобы не делать себе лишнюю работу, было принято решение использовать существующий дымоход. Мы его подперли на балке кирпичную трубу, и остальное все было разбурено. И теперь здесь будет установлена каминная топка с шибером 12 киловатт, который отлично обогреет, и можно посмотреть на огонь. Смотрим мое видео, заходим на мой канал. Я это подробно расскажу. Это не только как я это сделал, но и как я это сделал с отделкой. Вот что у нас сверху. Труба печи осталась. Вот подперта. Подведем трубу и соединим. Труба будет на боковой стенке камина опираться. Вот российский кирпич. Используем глину готовую. Это белорусский кирпич. Витебский. А вон труба. Почему ее оставили? Потому что много работы.
добавочку. Колени пока оставить. Кирпич. Контролируем. Добавим. Все, через ряд топка станет, основание уже будет готово. Вот что получается. Вот это будет охлаждать топку снизу. Вот, поставил топку. Надо попасть вот будет вот в эту вот дырку в потолке, там труба идет. Вот здесь. Здесь была печь. Что получается, потихоньку растет. Сейчас выступы буду делать, чтобы потом полку сформировать каминную, потому что габариты трубы расположение меня поджимают. Обычно камин к стене задний примыкает, но тут делается так, как получается под старую печку. Вот и туда.
Всем привет. Продолжаем камин делать. Тоже внутреннюю кладку. Точка с шибером. Длительного горения. Для души, для обогрева. Российский кирпич под расшивку делается. Собака ходит. Трехчетверочка. Здесь внутри не видно. Более умею. Проверяем. Good. Сюда трехчетверочку. Второй кирпич делаем. Карнизики пошли, сверху перекроется. Живо идет. Так. Все, на этом ряду перекроется. Сейчас разошьем вот здесь. Забиваем растворчиком. Резинка прошилась таким макаром. Круглая расшивочка. Начинаем вертикальная. Так.
Два. Два. Немножко подсохшим растворчиком. Чуть-чуть. Теперь начал схватываться, чтобы не мазать. Вот. Теперь кистью бахрому убираем. И тряпочкой. Потом, когда высохнет, влажной тряпкой смыть и покрыть лаком термостойким. Мокрый эффект появится, и будет красиво. И швы потемнеют, потому что они высохнут, они посветлеют. Так будут швы темненькие и красивые. Вот. Убираем пока. Уголочек 63, чтобы его видно не было. Он сзади ложится. Вот. Так. Здесь все по уровню. Вот. Здесь подставочку. Потом это берется. Вот. Так. Где-то у меня кемочка, кемочка. Есть возможность отвесить углы, я всегда отвешиваю, чтобы постоянно не пользоваться отвесами для уровня. Все. Выровняем все. Угловые кирпичи. Так. Российский кирпич, кстати, хороший. Мне понравился, он работает, гладенький. Вот. Хороший кирпичик. Резиновым молоточком, кто боится. Так, травиться. Травиться.
переложу. Переложу. Так вот. Чтобы не мешало. Ровненькое. Ага. Почти гуд. Ну, вот переложу. Это пойдет на подмазку. Лучше. Получше. Ой. Так. Еще раз. Еще раз. Оп. Немножко надо. Сейчас подправим. Чтобы под рукой был. Чуть под дождем был, поэтому я не начал. Так. Эта подпорка уберется, 63 уголок, он будет следующим рядом. Его прижмет. Будет стоять. Вот здесь будет воздух ходить и охлаждать топку. Прижатные условия, чтобы она охлаждалась со всех сторон. Тогда она и работает как надо. Не кирпичи. Теневский кирпич. Ну, что придется, может быть, перекладывать, поправлять. Ну, что-то. Так.
дальше. Лучик подбили там. Ага. Перевожу. И закладываю. Уже получше. Даже получше. Вот. Вот оно и. Получилось все. Чик. Сейчас еще перекроем. И потом свести дымоход туда. Скоро будет меньше кладки. Делаю карниз. Буду с кирпича имитировать брус. Полку каминную. Еще один ряд с напуском. В смысле, поэтому поверху напуск. Вот, дымоход сведем. Кирпичный, потому что трубу же надо повесить, опереть на камин, на боковую, на обкладку вокруг топки. И соединим посредством металлической трубы с кирпичной трубой. Но кирпичная труба ляжет на боковые стены камина.